Перевод с немецкого. Лили Марлен. Где под вечер страшно выйти без дружков, где пятиэтажки не сломал лужков, где среди слез и мата сразу за пивной у военкомата ты стоишь со мной. Глаза цвета стали, юбка ДКН. Нет, не зря прозвали тебя Лили Марлен. У военкомата крашеных ворот знают все ребята, как берешь ты в рот, как глотая сперму, крутишь головой. Я твой не 101-й и не 102-й. Всем у нас в квартале ты сосала член. Нет, не зря прозвали тебя Лили Марлен. Но пришла сюда ты на рассвете дня провожать солдаты все-таки меня. Строятся рядами, слушают приказ парни с рюкзаками в брюках Адидас. Выдадут и каску, и противогаз. На фронтир кавказский провожают нас. Эх, мотопехота, пташки на броне, ждите груз 200-й в милой стороне. Снайперши с тонкой, буду ли я убит? Голодку ли как сгущенку скроет ваххабит? Слышав взрыв фугаса, заглянул в кювет, парни мое мясо соберут в пакет. Вот настанет лето, птицы прилетят, я вернусь одетый в цинковый наряд. Ты мне на вокзале не устроишь сцен. Нет, не зря прозвали тебя Лили Марлен. С мятыми цветами жмешься у перил, их твой новый парень тебе подарил. Эх, тычинки, пестик, прижимай грузин, и он грузом 200 станет погоди. Будет тот же финиш, цинковый сугроб, при букете кинешь на тяжелый гроб. И прощу тогда я 1000 измен. Нет, не зря прозвали тебя Лили Марлен.